по быстряку, короче, снимаем. Передок оценивайте от 1 до 10. Боковину. Подвеска передняя есть. Задок оценивайте. Оценивайте задок. Давайте. Так, другая половина. И вверх. Да. И вот батарея. Батарея. Вот такая вот батарея. Она у меня вон заряжается. Господи. Вот там вот, короче, как-то там. Короче, вот я кабель тут прицепила. Она у меня очень сильно заряжается. Станет теплая. Я внешку сейчас спалю.